Добрый вечер, Сергей. Добрый. Поздравляю вас с победой от команды Лацо. Спасибо. Расскажите, как так получилось, вот такой разгромный счет, неужели команда была настолько плоха, либо вы слишком уж настроились на этого соперника? Да, поражение с Ивентусом нас заставило немножко подумать над своей игрой, над самоотдачей и прочими такими нюансами командами. Вышли сегодня, собрались. Первый тайм тяжелый был, переломили потом при счете 2 и смогли уже добить соперника, так скажем. Ну, у вас, в принципе, по игре получалось практически все. Вы сами как бы не ожидали этого, либо, ну, реально настойчиво. Ну, на это футбол. наша игра, мы так должны играть всегда. В сезоне мы всегда так играем, стараемся, во всяком случае. Сегодня не было трех основных лидеров, можно так сказать. И даже с потерей их смогли сыграть в такую игру хорошую. Как бы я парнями доволен. Здесь можно сказать, что вы как раз-таки набираете форму. Да, ну, потихонечку функционал Нет. да, приходит в норму, все начинают бегать. Игровая практика побольше, поэтому. А сам соперник как он? Ну, боевой, что сказать. Конечно, не Ювентус, но было интересно сегодня. Не, хороший парень. Спасибо за самоотдачу. Тогда спасибо и спасибо. вас, победы и вас.